Перед просмотром хотел сказать, что все еще непонятно, что будет с Ютубом, вроде его не закроют, но сейчас, к сожалению, все может быть, поэтому, чтобы не терять связь, прошу вас подписаться на мой телеграм-канал, если вам интересно мое творчество. Оттуда уже я сообщу, где буду выпускать свои ролики в случае чего. Спасибо и приятного просмотра. Ох, я упал, прости. Йочи, как на рад. Что ж, эта тема давно лежала у меня, но я не знаю, чем вас удивить, ведь несмотря на то, что я люблю аниме и японскую культуру, я не могу похвастаться даже 50 тайтлами за спиной. К тому же у нас с друзьями есть десятки аниме, где мы смотрели 3 серии и решили больше не возвращаться к ним. Те аниме, что затянули меня так, что я не смог не посмотреть их залпом, в основном мейнстримные, и вы все их знаете. Ну а что мне скрывать, и что есть это вам? Нет, я Мирби. Добро пожаловать в топ-5, да и 5, и это 5-е место. Шаман Кинг. Да простят меня все люди, которые не смотрели в детстве это аниме и решили посмотреть его только сейчас, потому что сейчас оно не выглядит как то, что может быть хоть в чьем-то топе. Когда мы с друзьями в Дискорде думаем, какое аниме посмотреть, происходит это. Шаман Кинг. О нет, только не он. Мы даже придумали священную аниме-карточку в Дискорде. Если вы заполучили аниме-карточку, то это значит, что вы повелеваете вселенной и способны выбрать любое аниме, даже то, что не хотят смотреть ваши друзья. А знаете, что у меня есть? Что? Сегодня у меня аниме-карточка. О нет. Давай только не Шаман Кинг. Да ладно, пацаны, я не хочу, чтобы вы что-то через силу смотрели. А вот здесь вот впервые встретите Трена, это очень интересно. 4-е место, топ-5, да, 5 Неверленд. Делать какой-то топ очень волнительно для меня, будто я беру ответственность за эти аниме и за их рекомендацию. Так что с этого момента я просто рассказываю про аниме. Это же мое видео, верно? Верно. Мне страшно продолжать смотреть Неверленд, потому что все мои знакомые недовольны 2-м сезоном, а я человек простой. Не хочешь разочаровываться, не смотри. И просто купи мангу. Это находится в списке моих дел. Кстати, мой список дел... Понятно. Погодите-ка, а вот это... Опа. Вас тоже бесит, что ваш комп не тянет новые игры? Да, бесит, реально бесит. Меня очень. И меня. Тогда почему бы вам не попробовать My Games Cloud? My Games Cloud — это новый сервис облачного гейминга, который запускает популярные игры с топовой графикой и на любом железе. Ты можешь играть со старого ноутбука или даже слабенького рабочего компа. Доступны игры из самого популярного лаунчера. Покупать дополнительно ничего не потребуется. Просто используй свою библиотеку игр и играй, кайфуй. Кайфуй. Запустил и уже набиваешь фраги. Не нужно ждать, пока закачаются гигабайты обновлений и патчей. Новый кайфовый Elden Ring, весь Dark Souls, Metro, разные ММО или Наруто. Играй в то, что тебе по душе и по вкусу. К тому же сервис решает проблему вечной нехватки места на диске, а для любителей максимальной графики My Games Cloud предложит картинку до 4К и 120 FPS. Также доступно Android-приложение для запуска игр на телефоне. Специально для вас в описании я оставлю ссылку на сервис, регистрируйся и играй на максималках в топовые новинки. Но первый сезон я посмотрел взахлеб. Начало аниме мне настолько не понравилось, оно было слишком слащавым. Ой-ой-ой, детишки, это твоя сестричка, ура! Но потом ты понимаешь, что это было лишь контрастом для всех оставшихся серий. Ты прям ощущаешь на себе всю безвыходность ситуации, будто ты находишься с ними, и с каждой серии ты думаешь, ну и чё теперь, что они вообще сделают? А у них IQ там 1 000 000. Именно поэтому они там деликатес. Кстати, меня бы, наверное, даже и не тронули. Меня обидеться или порадоваться. И каждый раз они выходят из ситуации и движутся дальше. Куча ходов, потом оказывается, что это вот так, вот это вот так, а тут... Он не многосерийный, поэтому если вы не смотрели, пора бы это сделать. 3-е место моего супер топа. Бакуман. Добро пожаловать в культ Бакумана. Это мой канал. Всем настолько понравилась моя рекомендация Бакумана, что иногда мне кажется, люди думают о том, что я создатель его. На фесте 18 года меня задарили мангой по Бакуману. Кстати, они все еще лежат у меня, а первая даже не распакована. Продам за 1 000 000. Пишите, звоните. Алло. Существует множество аниме, где челы занимаются каким-то делом, которым вы горите. Баскетбол, куроку, волейбол, рыбалка для школьниц. Так вот, Бакуман — это то же самое, но для тех, кто связал свою жизнь с рисованием. И автор, на секундочку, не какой-то там, а автор Тетради Смерти. Как? Я не знаю. Но чувствуется, что он вложил в это аниме много любви, кусочек себя и своих коллег. Например, гениальный, странный паренек Нейзума был списан с автора One Piece. Прикол? Это мой любимый герой этого аниме, потому что, ну, во-первых, респект за цвет волос. Кайф. А во-вторых, это пример того человека, который с рождения живет своим делом, и в обмен на его странности, причуды, выкрики, Уоррен, он получает талант, который удивляет всех его конкурентов. Я думаю, в каждом герое этого аниме вы найдете себя, потому что их тут море. Например, чел, который вообще никогда не читал мангу и случайно наткнулся на журнал
Шамп и такой... А что здесь сложно? Они еще и деньги за это получают. И за кратчайший срок учится рисовать и создает хит. Он очень ленивый, и он не понимает, почему люди должны зарабатывать себе на жизнь, и почему он не может есть, когда голоден, и спать, когда хочет спать. Прекраснейший персонаж. Я думаю, многие его понимают. Единственная причина, почему я никогда не пересматривал Бакуман и даже не ставил Бакуман на фон или на сон, это озвучка. Простите меня, но старый Анкор точно не на это аниме, а других, собственно, и нет. Тетрадь смерти. Да, все супер изысканные фаны аниме сейчас расстроились, так сказать, sad. Но я когда-то давно решил, что определение моего топа — это исключительно фактор того, хочу ли я смотреть это аниме с каждой серии все больше и больше. Отлучусь ли я по своим естественным нуждам или буду дальше смотреть аниме. Буду ли я ночью думать о том, что завтра проведу продуктивный день, посмотрев оставшиеся серии вместо работы? А после просмотра быть все еще в атмосфере аниме и подозревать своего друга в том, что он Кира. Ты Кира. Слушай, я тебе в 10-й раз говорю, если меня зовут Кирилл, лучшее аниме для тех, кто не любит аниме. Думаю, вы не раз это слышали, потому что Тетрадь смерти не имеет при себе для многих странного японского юмора. Ох, я упал. Прости. Я скептично относился к Тетради смерти, даже не знаю почему. Я пробовал смотреть первые 2 серии, и это было скучно из-за того, что концепт и идеи этого аниме знает каждый. Дальше по названию это можно понять. Наверное, это аниме про баскетбол или рыбалка для школьниц. Но потом я с друзьями решил все-таки посмотреть тетрадку в DC. Я в первый раз, а не в 37-й. Сейчас на трезвую голову тяжело добавлять сюда Тетрадь смерти, потому что как минимум последние 12 серий очень спорные, и я не скажу, что я их смотрел с таким же интересом, как первые 25. Но то, с какими интересами я смотрел эти первые 25 серий, это вау. Большая просьба не завидовать, что я посмотрел это в 2020 году, и мне даже не пришлось стирать память. Ведь это ваша мечта, верно? Ладно, стирать память ради школы-тюрьмы более достойная мечта. И последнее — это Крутой учитель Онидзука. Я смотрел это аниме в 2018 году, и изначально я опять же был скептично настроен, потому что оно было выпущено в 98 году. Но по итогу это самое смешное аниме, что я смотрел. Юмор в аниме специфичен, и я честно не помню прям смешные аниме. Возможно, это Джоджо, скажете вы? Но я не смотрел Джоджо. Но когда-нибудь посмотрю. Это аниме завлекло меня буквально с первой же серии. Глава банды мечтает стать учителем в школе. Это звучит достаточно комично, я бы даже сказал лол или ке. Я могу показать, чем вы будете заниматься в ближайшую неделю после просмотра этого аниме. Я Айкита Нидзука, классный руководитель класса 3-4. Мне 22 года, привет! Я Айкита Нидзука, классный руководитель класса 3-4. Мне 22 года, привет! Я Айкита Нидзука, классный руководитель класса 3-4. Мне 22 года, привет! Также это аниме достаточно поучительное и имеет мораль в каждой серии. Оно освещает много подростковых проблем и делает это очаровательно. Главарь преступной банды найдет общий язык с каждым учеником, что не мог сделать ни один учитель. Лично меня Онидзука безумно очаровал, поэтому почему бы и не поставить его первым? Ведь я посмотрел залпом все 43 серии. Также есть похожее аниме Golden Boy, там всего 6 серий, но я могу порекомендовать вам его, если вам понравится Онидзука и его юмор. Вот и все. По сей день я смотрю аниме, и мне нравятся многие тайтлы, но аниме в этом видео слишком сильно отпечатались в моей голове, поэтому я и рассказал вам про них. Не забывайте ставить лайки и подписываться на канал, это лучшая благодарность. Пока! Лайк, коммент, подписка. Реально? Да. Лайк, коммент, подписка. Ладно, подпишусь. Подпишись. Лайк, коммент, подписка. Хорошо. Поставь лайк. Братан, лайк, коммент, подписка. Не, спасибо. Колокольчик. Реально канал классный. Блин, а может ты нажми? Нажми. Чичевап?